Вот такой ТВС фрезой будем сегодня с вами работать. Покажу и расскажу аппаратный маникюр. Именно тот, который делаем мы. Начинается он с того, что ТВС-кой с красным флажком, это небольшая абразивность фрезы, и именно красный флажок нам подходит для аппаратного маникюра. Мы обозначиваем горизонты нашей кутикулы, то есть показываем, где именно мы должны идти. И очерчиваем тот самый радиус, то есть как бы очерчиваем саму кутикулу, как бы ее раздавливаем и показываем ее объемы. Первый проход – это в большей степени просто показать именно ту границу кутикулы, по которой будем идти. Следующий момент, который важно учитывать: угол положения фрезы по отношению к ногтевой пластине не должен превышать 30 градусов, и вы не должны заходить на задний валик. То есть, скажем так, сама по себе фреза, она должна быть четко в той самой постановке, где вы понимаете, что вы прямо упираетесь в саму кутикулу, вы не заходите на задний валик. Если мы с вами соприкасаемся с задней стенкой заднего валика, в этом случае мы будем, конечно же, ранить нашего клиента. То есть вот этот угол, он все-таки должен быть соблюден, он не должен превышать с одной стороны 30 градусов, а с другой стороны фреза не должна прям совсем лежать на ногте. И вот здесь также хотелось бы отметить следующее. Когда мы счищаем нашу кутикулу, мы работаем в технике по сухому. Мы только лишь вторым, а то и третьим проходом, после того, как отметили нашу кутикулу, начинаем ее срезать. То есть мы начинаем немножечко нажимать. Птериги, которые мы не дочистили именно с помощью аппаратного маникюра, чаще всего это причина вашей будущей отслойки. Вот как раз таки птериги мы убираем в положении лежа. Причем это уже последний наш с вами проход. И после мы берем вот такую алмазную фрезу. Также обращаю ваше внимание, что она с красным флажком. И ею мы как бы дочищаем нашу ногтевую пластину, опять-таки двигаясь в одну сторону. В буквальном смысле слова мы где-то заменяем данной фрезой пилку, именно опил и подготовку ногтевой пластины. Что делать за усеницами, спросите вы у меня, и я вам отвечу. Если мы понимаем, что где-то задний валик или кожа не дочищены, наша с вами задача вот так перевернуть пальчик и доработать именно тот участок, где вы видите визуально, возможно, недочищенный элемент, а возможно, какую-то заусеницу. В этом случае удобнее просто работать. Также, конечно же, хотелось бы отметить, что в маникюре, естественно, мы обрабатываем не только кутикулу, но еще ту зону, которая носит название боковые валики. И чаще всего именно на боковых валиках мы видим какие-то ороговевшие участки. И понимаем, что эти грубые участки красным флажком никак не убрать. Что же делать в этом случае? Необходимо взять вот такой шарик с зеленым флажком. И этим шариком ни в коем случае мы не работаем по ногтю. Мы не работаем, касаясь ногтя. Наша с вами задача исключительно работать только лишь точечными движениями, исключительно на коже. Итак, показываем. Вот такой момент работы будет у нас с вами. И, конечно же, мы не царапаем ни в коем случае ноготь, потому что это очень агрессивный, я бы назвала, абразив. Ну что, друзья мои, я думаю, что это видео максимально было для вас развернутое и полезное. Ну а если данное видео оставила все-таки вопросы, предлагаю присоединиться к нашему курсу «Мастер под ключ» в формате онлайн. 11 потоков уже было пройдено, и четко, точно знаем, что данный курс не оставляет равнодушным никого.
и нет того человека, который бы сказал, что это не полезный был курс. В общем, минимум рекламы, поэтому оставляю вам в описании ссылку для перехода в Инстаграм на страничку, на которой вы сможете найти и отзывы, и работы наших учеников. И больше скажу, уже больше 1000 мы отучили в формате онлайн и точно знаем, что это действительно очень крутой курс. У нас стартует поток 17 числа, а это уже совсем скоро, и запись уже кипит и горит, и чтобы вам было приятно, если вы будете записываться с промокодом YouTube, мы для вас сделаем весомую скидку. Обращайтесь и пишите в директ непосредственно в Инстаграме. Ну а у меня все, и все, что бы мне хотелось вам еще сказать. Вы не забыли поставить нам лайк, он нам так нужен, и подписаться на наш канал.